Рождественский сезон в Гватемале начался с традиционного сожжения чучела дьявола. Это своеобразный ритуал очищения. В этом году в столице страны прилюдно сожгли гигантского картонного сатану. Огонь – очиститель, он уничтожает все злое. Этот праздник уходит корнями в колониальную эпоху. Раньше гватемальцы каждый год в декабре устраивали дома генеральную уборку. Весь мусор и ненужные вещи выносили на улицу и складывали в кучу. Сверху водружали чучело дьявола и разжигали костер. Теперь люди ограничиваются сожжением пиньяты в виде злобного существа. Мне это очень нравилось, когда я была маленькой. Теперь мы пытаемся привить эту традицию детям, потому что она исчезает. Пиньяты делают из проволочного каркаса, который сначала обворачивают бумагой, а затем обтягивают красной и черной тканью. Каждый год в Гватемале сжигают примерно 500 000 чучел дьявола.